Так, итак, Валерий Павлович, закончился первый круг чемпионата, турнира города по мини-футболу. Какие ваши прогнозы, предположения и вообще впечатления от игр, в частности от вчерашнего пятого тура? На сегодняшний день игры проходят в острой борьбе, так как две команды борются практически за первое место. А три команды, это Пегас, Форд и ДСШ, борются за третье место практически. Все игры проходят очень остро, и вчерашняя игра показала, что сегодня нет явного лидера или явного аутсайдера соревнования. Если взять эту игру Реал Суиз Молоди, то видно, что более организованно, как бы на первый взгляд, играла команда Реал. Но Союз молоди, молодежь побежала и доказала, что не только мастерство, но и желание играет, может быть, даже ваш, ваш, важную роль на, данных, на данном этапе. Прогноз мой лично оправдался, хотя многие болельщики говорили, что Реал победит. Но вышло так, как и должно было выйти, наверное, по моему убеждению и по моему мнению, что команда сегодня нет команды, которая может составить явную конкуренцию и отобрать первое место у команды Союза. Но это еще не продать, что они выиграли первые. Всех их будут три таких, одну не выиграли, и им как минимум нужно еще один раз побеждать команду Реала. Команда Реал, я уверен, сделает выводы с поражения. У них есть люди опытные, играющие футбол много лет, Андрей и барану Баранов. Поэтому они умеют делать уроки с, с этой игры. Я думаю, что следующая игра с Уизмолой будет уже не так легко победить, как сейчас, как в этом здесь, в последней игре первого круга. Остальные команды касаются очень не не постоянно на, на хорошем уровне играет команды США. Отдельные игры показывают хорошие, а со слабыми командами играют, как будто спустя рукава. Не знаю, это они или зазнались, или что-то им мешает, хотя у нее очень большой потенциал. Эта команда из США на сегодняшний день вполне может составить коман конкуренцию командам и Реал, и команде Союзного. но у них что-то не хватает, возможно, опыта. – Значит, Скажите, пожалуйста, какой ваш был прогноз по счету на на игру Союз молодежи с реалом. Я по счету. предполагал, что команда Союз Моде выиграет один мяч. Или же будет ничья. Но никак не проиграется. Никак. Ага. ага, понятно. Ну все, спасибо большое за интервью. До новых встреч.